Всем привет, ребята, у микрофона зовут Ксюшечка, и мы начинаем этот ролик. Итак, ребятки, в общем, так как я скоро отправляюсь на фронт, я сейчас в общем, я хочу сделать ремонт в этом доме. Да. Ну, не знаю, конечно, успели я до 23-го. И начнем, наверное, мы с этих стен. Погнали. Давайте начнем. Маленький собачий, маленький песик-мальчик. Продолжаем. Ну и все, ребятки, я в принципе все, я доделал ремонт. Сейчас же мы поменяем стекла. В принципе, стекла поменены. Теперь я хочу сделать гараж. Вот здесь вот рядышком для питбайка. Итак, ребятки, вот что я построил. Это гараж. Вот здесь еще собираюсь на кабинет строить, но только потом. Вот мой гараж. Сейчас я дверь не сделал. Ну, давайте вот прямо тут здесь поставим дверь. В общем, вот так вот у меня есть такой целый гаражик. Входишь, здесь полагается вот слева можно гаражик. Здесь выезжать. Может быть, сюда, конечно, еще ставить буду машину. Когда куплю. Если, конечно, я куплю. Но уже, наверное, после войны. Если, конечно, куплю. Я вам говорю. Ну, так-то все нормально. Ну, все, ребятки, я построил гараж. Но теперь надо делать ремонт здесь, как вы понимаете. Но для этого нужно собак хотя бы перенести сюда. Погнали. Фух, ребятки, я думаю, вы видели, что творилось. Ну что ж, погнали. И бам, ребятки, вот, ребята, я сделал вот такой ремонт.
На первое время так, потом переделаю. Ну, в принципе, давайте прощаться. И так, ребятки, у микрофона был Ревенти. Всем удачи, всем пока-пока.